Город Сочи на связи, и сегодня я покажу вам вот такую компактную студию с новым ремонтом, с мебелью, с техникой. Дом сдан, статус квартира, возможно ипотека. Это у нас ЖК «Аура», расположена на улице Амбровая, территориально это северный склон Бытхи. Небольшой дом, небольшие студии и отличная цена для данного предложения, для дома с документами и со всеми коммуникациями.